В присутствии уважаемых родителей и гостей, брак регистрируется. Прошу вас подписи. Машина. Йо, ты Сереж, не уж. Сереж, Я не уж... Хорошо, отложи мне, Сереж. Давай все просим монеты, просим. Нет, давай Пусть лучше стали. Давай Ладно, я вас завершаю. Давай все просим. Давай все просим. Давай все да? Давай все просим. Давай все просим. Давай все просим. Давай все просим. Да Марина, вы где? Иду с рюмочками. Значит, дорогие, рюмочка, внимания. Саша. Нет. Нет. На минуточку внимания. Рюмочка, Марина, минуточку внимания. Все вы сидим Можем... уже. Я водку не пью, вы знаете. Я только сладкие на по жизни. Чтобы жизнь была всегда сладкой. Значит, любимые мои, дорогие мои, Сереженька, Машенька. Тиши, тише, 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 тише. семейной жизни яркое начало. Цветы улыбок близких, нежный вальс которые вы уже станцевали. Вы заметили, ну вы еще станцуете, да? Сегодня всей семьей единой стали, и все вокруг любуются на вас. Запомните эту минуту на веки. Да будет освещенный она. Теперь вы не просто жених и невеста. А Отныне вы муж и жена. И пусть вас минуты любые на все пусть пламя не гаснет в крови. Желаю вам здоровья, счастья и крепкой-крепкой семьи. Пусть ваша жизнь будет благополучной, наполненной любовью и теплом. А вы всегда и все неразлучны и очень-очень счастливы вдвоем. Любовь берегите, зол. И только на свадьбе пусть будет у вас горько. Горько! Горько! Пожелать счастливой, хорошей жизни, успехов, в в жизни. И не забывать, откуда мы родом и где наши старики остались. <социального> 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 Поздравляю! Спасибо! Спасибо. Подарок. подарок. А, вот. Спасибо, дедушка. Спасибо. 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 Маша, я с тобой а давай, Давайте, за вас. 5, 6, 7, 7, <смех> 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 а зарочка только смотрит, как какие молодцы родители. Так хоть что науial, вы остановились-то, а? А, <laughs> а? не надо. <я> <mortals> Хотелось вам, дорогие гостей по чем-то вкусненьким. Иди сюда. Иди сюда. Да. Так, ну что, открыли бокальчики а на полке давайте мама папа всегда молчат все мама одна мама сказала другая а нас еще не вечер еще не вечер еще не а, а еще, еще и до папы дойдет да конечно ой ребят хотела его я вам стихи но я наверное вот буду так как по-простому да от, угу. от от себя от всего <свят> что я вам хочу сказать в семейной жизни нелегко бывает потому что Столько подобных сечений, столько всяких камней. Поэтому, если вы хотите прожить вот такую хорошую, долгую, длинную, семейную, спокойную жизнь, прежде всего надо э, научиться терпению. Тепри терпению и, наверное, добру. Вот если вы будете добрыми и будете относиться друг к другу хорошо, Потому что вот все вот эти первые эмоции, любовь, страсти, это есть у каждого все. Но проходит период, любовь, она разная в каждом возрасте. Первый год, пятый год, десятый год, она разная. Но если у вас есть теплые чувства, добро и терпение, вы будете рядышком, уступите. Сережа мне очень нравится. Вы прекрасно воспитали сына. У меня прекрасно. Вот. это уже хорошо, что он так говорит. Поэтому... Дети замечательные, но все равно нужно где-то немножко тормоза Маше, Побачи Сережи. И все будет для прекрасно. Подбор, подбор, вот. <свят> Поэтому, ребята, как там говорят, Маше быть хорошей женой, Сереже быть хорошим мужем. Говорят, муж, мужчина должен сделать три вещи, да? построить дом, посадить посади дерево и вырастить Вы, ребенка. Мы, мы начали, начали с той вещи. стороны. Ребеночка мы родили, дерево, наверное, ты уже посадил в своей жизни, а дом построите общий сразу. Поэтому за вас, любви вам, счастья и дом, долгой лет вместе. Горка, Горько! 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 Поддержите. Поддержи! Горько-то будет? Горько! Горько! Ну, сколько кричать, там уже ребенок изображает. Горько! Горько! Нет, так не целуется! Ра! Мы уже посчитали, пока Очень хорошо! Да, Духа Духа и горько. И пусть будет до конца жизни своей. Да, дедушка просит повторить. Дублька. Быстренько. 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 А на дедушку надо уважить. Да, труд. Горько, раз. горько, раз. горько. Вам встать? Не надо. Вы и так прекрасны. И сына Хорошо, хорошо. Хорош, хорош. хорош. Молодцы. Спасибо. Счастья вам, ребята. Спасибо большое. Спасибо а как сын-то за тебя переживает? Ты Отлично. посмотри. Отлично. А, а да. Серёжка, молодец. Ой, ой, а, лоб, лоб. Лоб, так. Поверь мне, пока хватит. <смех> <смех> <У> нас, <смех> смотрите, <смех> вот да, у нас Сережа вот настолько сильно <laughs> любит да, свою Машу. Сережа, ну, ты понимаешь, что любовь это всегда ответственность, это обязательство. А теперь покажи нам, как быстро ты будешь возвращаться домой с работы. <смех> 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 Да, Пробки, да. Да, не да. И до Америки самолеты не каждый день летаешь. Да. Пробки там тоже есть. Да. да, да, да. Пойдем, пойдем, пол пол побольше. Вот они полгода ожидания. Да. они. Ну, да. Сережка, молодец на самом погибел. деле, потому что а? я уже вижу, а, лед тронулся, и Сережа просто будет возвращаться. Дальше 5 минут, ты прошла да коры. Да, да, молодцы, молодцы, молодцы. А испытание да. прошло достойно. Да. Так, Маша. А Апрессия а, да, уже да, рядом да, с тобой. Да, да. да, а следующее испытание, Маша, но для тебя. Оно называется... Да, да. Алиса, слушай, да, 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 Она ничего там не возьмет, <свеч> там нечего брать. Да, поймет. Да, все хорошо. Называется ласковый ежик надо угу. вытаскивать спичку и называть Сережу ласковым именем. Или там каким-нибудь ласковым, каким-то словом. Ласковым каким словом. Да, да. Причем каждый раз нужно начинать слово с новой буквы. То есть нельзя считаться. повторять. У -у -у. Сейчас мы посмотрим, насколько ты готова разнообразить. Можно по алфавиту, Сережа, ты у меня милый, милый, милый Идет. любимый, заботливый, внимательный, щедрый. Это что-то очень хорошо. знаешь. Сейчас мы будем усложнять. Ты у меня благополучный. Ты у меня умный. Ты у меня нет талантливый. Ты у меня гениальный. Ты у меня вот, молодец, ты должна быстро, как по Мне кажется, Маша подглядела. Да, другие, не знаю, что ты, ты молодец. Так, ребят, готовы ломать пополам? Ну, давайте, на 3-4 ломайся. Раз, два, три. А, а, смотрите, ну практически <порядок> по но да. мне почему-то кажется, что в вот, домашний кусочек буквально <порядок> чуть-чуть больше, чем на самом деле, или я половину больше тот и командует ровно сутки. А, Маша, сегодня команда... Опа. С А почему коробка такая? Вот так нельзя пополам. Разогрев мое ожидание. Что за маркетинговый такой? Камера, камера, где? А есть побольше? Камера, мотор. е-мое Алиса, сколько у тебя внимания на сегодня?

если им что-то остается, едят сами. Ой, как здорово, значит, я уже. Какой-то убийца <свеч> <свеч> <свеч>